Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бисмиллах, алхамдулиллах, ассалату вассаляму аля расулиллах. Продолжаем уроки поминания Всевышнего Аллаха, и мы с вами уже второй урок разбираем такбир. Такбир, то есть возвеличивание Всевышнего Аллаха. На самом деле, вот и во время первой лекции про такбир мы с вами говорили, что это то слово, которое мы с вами очень часто и очень много повторяем. То есть каждый мусульманин, он, совершая каждый намаз, десятки раз повторяет Аллаху Акбар, слово такбир. Зикры, если мы 33 раза после намаза повторяем Субханаллах, 33 раза Тахмид, то есть восхваляем Всевышнего Аллаха, то 33 раза мы произносим слова Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. И вот поэтому в итоге, если мусульманин во время совершения только фарз намазов он повторяет десятки раз, то получается суннами и еще вдобавок зикрами после намазов он несколько сотен раз, то есть мы с вами говорили 342 раза получается, а то и больше. Потому что пророк, алейхиссаляту вассалям, говорил слова Аллаху Акбар и во время совершения намаза. Да? То есть я надеюсь, кто-то услышал в конце прошлой лекции зикр, про который я вам напоминал. То есть когда читается дуауль истифтах, то есть после такбиратуль ихрама до начала чтения суры Фатиха, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, произносил несколько вариантов зикра. Не только то, что многие братья и сестры говорят, Субханак Аллахумма бихамдик ва табарак асмук, да? Он иногда говорил Аллаху Акбар кабиран, вальхамдулиллахи кафиран, ва субханаллахи букратан ва асиля. То есть во время намаза он, то есть зикры, где присутствовал такбир, также, когда мы переходим с одного положения, с одного рукна во время намаза в другой рукн, тоже используем это слово. Поэтому, конечно, ценность этого великого слова очень зависит от того, как мы понимаем смысл этих слов. Потому что основа зикра – это поминание. А поминание, оно не может быть только на языке. Оно должно исходить от сердца. Поэтому ценность наших слов, величайших слов, которым призвал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, зависит от того, как мы понимаем эти слова. И поэтому только вот эти 4 слова, наверное, мы с вами полгода уже изучаем. Да? Субханаллахи, вальхамдулиллахи, валя иляха илляллах, валлаху акбар. Только вот эти 4 слова. Вот до сих пор мы это разбираем. Потому что это суть поклонения. Это суть поклонения. Не будет никакой пользы, если ты просто будешь сидеть и как с пулемета стреляет, некоторые щетки смотришь, да, он даже сам не понимает. Он еще параллельно может там по WhatsApp что-нибудь посмотреть, что-нибудь там о чем-то другом подумать. Поэтому это не зикр. Это не зикр, это уже какие-то считалочки, которые мы использовали еще в детстве. А зикр, суть зикра, это должно быть через сердце, это должно быть через твой разум. Ты должен понимать, когда говоришь Субханаллах, о чем ты говоришь, что ты признаешь сердцем, и уже говоришь языком. Когда ты говоришь Альхамдулиллах, ты должен понимать, о чем ты говоришь. Когда ты говоришь Ля иляха илляллах, почему арабы не хотели говорить? А сегодня мы и на никахе заставляем всех говорить. Да? Потому что многие не понимают смысл этих слов. А на самом деле это великие слова, которые превращают врага в друга, в брата, которые превращают неверного в мусульманина,
То есть это же великие слова. И несомненно, тот, кто произносит эти слова, он должен понимать это, понимать. И то же самое, о чем мы вот говорили на прошлом уроке и будем говорить сегодня. Это Аллаху Акбар, это величайшие слова. Это величайшие слова. Аллаху Акбар, когда мы такбир, то есть возвеличиваем Всевышнего Аллаха. И только одни эти слова. Умар ибн Хаттаб сказал, я это говорил в завершении урока еще прошлого, да, что Умар ибн Хаттаб говорил: «Хаулюль абди Аллаху Акбар хайрун минад дунья ва ма фиха». Только вот эти слова раба, когда они говорят Аллаху Акбар, вот эти слова, они лучше, чем весь этот мир и все, что содержит этот мир. Это только одни вот эти слова, они выше, лучше, ценнее, чем весь этот мир и все, что этот мир содержит. Но, еще раз говорю, если мы будем просто говорить эти слова, воспроизводить, и не будем понимать, что мы сейчас говорим, какие великие слова мы произносим, просто на автоматическом уровне мы просто потеряем ценность этих слов. И те награды, которые обещал нам посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, те пользы, баракат, которые нам обещал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, за определенные зикры, дуа, поминание Аллаха, они нам не достанутся. Они нам не достанутся. Почему? Потому что мы говорим эти слова, не понимая значения и ценность этих слов. Поэтому и попугая можно научить хорошим словам, но от этого попугай выше не станет, так ведь? Поэтому очень важно, чтобы те аяты, которые мы с вами читаем, исходили от сердца. Нужно понимать смысл. Были величайшие ученые ислама, величайшие, сейчас не буду называть их имена, да, они иногда до утра читали одну суру Ихлас. Они перечитывали десятки, сотни раз одну суру Ихлас. Кто-то скажет: да Ихлас, это же мы уж на первом классе проходили, да? Кто-то говорит: да что ты Ихлас читаешь, давай что-нибудь, пусть Аллах меня простит за эти слова, да, там почитай что-нибудь другое, там, посолиднее, да, Ихлас это треть Корана. Это треть Корана. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал. То есть ценность суры Ихлас, вот этих 3 аятов, равносильно 1/3 Корана. Хотя суру Ихлас можно прочитать во время красного цвета светофора. То есть треть Корана ты прочитал за 1 светофор. А почему Ихлас так стоит? Да? Потому что Ихлас собрал в себе смысл 1/3 Корана. Но от того, что человек их будет просто читать на автоматическом уровне, не понимая смысла слов Аллаху Ахад, Аллаху Самад, Аллади лям ялид, валям юлад, валям якуллаху куфуан ахад, того бараката, той награды, которую обещал нам за эту великую суру посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, нам не будет. Не будет. Поэтому иногда, дорогие братья, может быть, нам стоит произносить эти величайшие слова чуть, может быть, пореже, да, поменьше, может быть, повторов, но обязательно нужно говорить их, понимая смысл. Поэтому нужно обязательно поставить себе задачу изучить значение каждой суры, которую ты используешь во время намазов. Обязательно нужно изучить смысл, ценность каждого зикра, который ты говоришь во время намаза, потому что это же намаз. И те награды, которые обещал нам посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, за совершение намаза, мы их не получим, пока мы не соберем вот весь этот намаз. Пока наш намаз не будет максимально
приближен к намазу посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Потому что да, мы сегодня стараемся руки ставить, как он ставил, ноги ставить, как он ставил, порядок изучаем по фикху, да, как это все. А где же внутренний мир намаза? Где вот эта смиренность в намазе, понимание в намазе? Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, выстаивал ночные намазы, Билал, который пришел в мечеть, увидел, что после того, как слезы, они уже полностью, то есть борода пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, была уже в слезах, эти слезы уже вот так капали с его бороды, а у него борода не как у меня была, побольше, да, и уже Билал там на песке видел следы его слез. То есть это же не просто так, это не просто так, хотя мы тоже думаем, вот мы же как пророк читаем, да, а внутренний мир, это мы даже близко не можем подойти. Поэтому те награды, которые, например, ты совершаешь 5 намазов, если будешь, Аллах тебе простит все твои грехи, Аллах тебе даст то, Аллах тебе даст это все. Или, например, арихна бис салят я Биляль, как пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, дай нам отдохнуть в намазе. То есть, чтобы отдыхать во время намаза, нужно вот эти все зикры, вот эти все слова, вот эти все движения нужно пропускать через сердце. Пропускать через сердце, а не то, что там на втором ракагате вспомнить, что ты вообще-то на намазе. Или после саляма, ой, я же намаз читал. Сколько я там читал-то? Суру Фатиха пропустил. А это самая великая сура. Это самые великие аяты. Ту суру, которую читал после саляма, если кого-нибудь спросишь, а ты сейчас какие суры можешь вспомнить? Даже кто-то и не вспомнит. Поэтому, понимаете, ташка колабы бар, а ишталиги юк. То есть, то, что вот это, то, что мы видим, то, что мы можем показать, это да, это у нас есть. Да, и количество ракагатов, и суры, и все мы читаем, стараемся, а внутреннего содержания поклонения, к сожалению, нет. И это у нас во всех видах поклонений. И во время поста, и во время хаджа, и во время заката выплачивания, во время зикра, к сожалению. Поэтому, с одной стороны, я сегодня, когда еще готовился к этому уроку, даже так думал, сидел, да, думал, да. Ну, с одной стороны, это даже как бы так, ну, скучная тема. Скучная тема. Ну, как вот 2 урока можно говорить про Аллаху Акбар? Как можно 2 урока, да? Но на самом деле, как бы, автор, он копает довольно глубоко. То есть он идет туда, внутрь, к стержню. То есть именно вот то золото, та жемчужина, она там далеко. И поэтому, казалось бы, можно за 5 минут объяснить людям, что такое такбир. Или, например, о чем говорить полгода про 4 слова, да, субханаллах, альхамдулилля, ля иляха илlalлаху акбар, когда можно, за полчаса все это объяснить. Но на самом деле автор довольно-таки глубоко спускается, чтобы мы на самом деле постарались понять. И я даже подумал, наверное, вот чтобы понять у нас какой 40 какой-то урок, да, более 4 десятка уроков про поминание, надо перечитывать эти темы, чтобы еще больше понять. Это не такие простые темы. И, к сожалению, 90 с лишним процент уммы, пусть меня умма простит, да, они даже не понимают этого. Они даже не понимают, зачем это нужно. А на самом деле это суть поклонения. Это суть поклонения. И это то, что понимали бедуины. Бедуины, они это понимали. Потому что это их язык. Это их родной язык. И они понимали смысл этих слов. И они понимали ценность этих слов, когда обращались к Аллаху. Поэтому некоторые виды зикра не пророк вот так учил, садился вот так и говорите Аллаху Акбар кабиран, вальхамдулилляхи, а он это услышал, я уже говорил вам. Он услышал это во время намаза. Кто-то восхвалял Всевышнего Аллаха этими словами. И он спросил, кто сказал эти великие слова? И один сподвижник где-то там говорит, это я сказал, я Расуль Аллах.
Пророк ﷺ сказал: я увидел, как небо раскрылось после того, как ты сказал эти слова. Небо раскрылось вот так. Поэтому, или, например, когда Пророк ﷺ поднялся, «Сами Аллаху лиман хамида», с этими словами, да, то есть, что это означает? Да услышит Аллах того, да слышит Аллах того, кто восхваляет Его. И после этих слов сподвижникам хотелось быстрее восхвалить Аллаха, чтобы Аллах услышал их слова. Понимаете, они понимали эти слова. А мы с вами тоже говорим «Раббана лякаль хамд», да потому что в книге намаза так написано, да? А сподвижники это понимали. И поэтому один сподвижник, который, может быть, не читал книгу намаза, как мы, да? У них не было книг, бумаги не было, не знали, куда Коран писать. Писали на стенах, на камнях, на шкурах животных. У них не было таких возможностей, да? Но они были за пророком. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда поднимался со словами «Сами Аллаху лиман хамида», услышит Аллах того, кто восхваляет Его. Один сподвижник сзади говорит: «Раббана ва лякаль хамд, хамдан кафиран, таййибан, мубаракан фи». То есть он сказал эти слова, хамдан, то есть «Раббана ва лякаль хамд», «О Господь, Тебя мы восхваляем», хамд, тахмид, альхамдулилля говорим, да? Каким восхвалением? Хамдан кафиран, то есть многочисленными восхвалениями, таййибан, благими восхвалениями, мубаракан фи, благословенными, баракатными восхвалениями. Он это сам своими словами сказал. Это не пророк научил его этим словам. Он сказал эти слова, и пророк после намаза спросил: кто сказал эти слова? Кто сказал эти слова? И тогда этот сподвижник говорит: Расуль Аллах, это я сказал. То есть от сердца чистого. И пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: я увидел, как несколько десятков ангелов, они соревновались друг с другом первым записать эти слова. То есть это на самом деле были великие слова. И вот почему так происходит? Потому что они понимали смысл этих слов. Они понимали, что такое такбир. Они понимали, что такое тахмид. Альхамдулилля. Субханаллах. И к сожалению, тут как бы и может быть языковой барьер, и другие моменты. Да? Нам тяжело понять смысл вот этих величайших слов. И, естественно, и польза от этих слов, и баракат, конечно, будет намного меньше, чем тот баракат и ту пользу, которую извлекали сподвижники, понимая смысл этих слов. Поэтому дело иногда не в количестве, а в качестве. Поэтому тот ученый, который всю ночь перечитывал суру Аль-Ихлас, да, Куль ху Аллах, он знал Коран, но он не мог уйти дальше, потому что он погрузился в смысл суры Ихлас. Он ушел, и ему это хватило на всю ночь. А пророк, алейхиссаляту вассалям, иногда всю ночь перечитывал один аят. Он не мог дальше идти, потому что он погружался в смысл, он плакал, он делал дуа, он делал истигазу, то есть просил, когда читал аяты про джаханнам, про ад, он перечитывал эти аяты, он плакал, он просил у Аллаха, чтобы Аллах избавил его от адского пламени. Вот даже хадис «Ин тугадзибхум фа иннахум ибадук», то есть когда пророк ﷺ дошел до аята: «О Аллах, если ты их накажешь», то есть если ты накажешь людей, да, фа иннахум ибадук, они твои рабы. Да, ты можешь наказать, ты Господь. Они все твои рабы. Никто ничего не скажет и не сможет сказать. Они твои рабы, ты сможешь их наказать. Но есть еще другой вариант. «Ваин тагфир ляхум», а если ты простишь им? «Ваин тагфир ляхум», а если ты простишь им? То есть другой вариант еще. И пророк ﷺ вот этот аят, он перечитывал всю ночь. Он дальше не мог читать. Почему? Он забыл? Нет. Когда Коран начал ниспосылаться, пророк, алейхиссаляту вассалям, чтобы не забыть аяты, ему же некуда было записать, он не умел писать, да?
Он быстро повторял аяты. И Аллах говорит, и Аллах сказал ему: не надо, я сделаю так, что ты их не забудешь. Он успокоил его, не надо их повторять. Поэтому Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, он не забыл следующий аят, но он не мог идти дальше, потому что он ушел в великое значение аята, обращения Аллаха, и он не мог дальше идти. Поэтому. И вот это наша проблема. И Абдулла ибн Аббас, или могу ошибиться, Абдулла ибн Масуд, это величайшие знатоки Корана, тафсира среди сподвижников, величайшие ученые тафсира, они, по-моему, Абдулла ибн Аббас, он сказал: для меня прочитать всего несколько аятов и погрузиться в смысл этих аятов, размышлять над ними лучше всю ночь, лучше, чем прочитать весь Коран. Поэтому качество. То, что мы там... Это, пусть Аллах простит меня за это, но это не те слова, которым призывал нас пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, за которые он обещал, что если человек будет читать аятуль курси после каждого намаза, и если он будет произносить вот эти слова, то Аллах простит ему все его прегрешения, даже если будут они подобны морской пене. Да? То есть это же милость Аллаха, но этого человек не получит, если не будет проводить вот эти слова через его разум, через его сердце. Значит, сегодня тема ма'на такбир, значение такбира. Что означает слово Аллаху Акбар? Аллаху Акбар. Что такое такбир? Такбир, слово такбир образовано от слова кабура, кабир, то есть большой, быть большим. Да? Аллаху Акбар, Акбар слово означает больше, то есть это сравнительно, не просто большой, а больше. Но этот перевод на русский язык с арабского мы не можем использовать. То есть касаемо Всевышнего Аллаха. Мы не можем сказать, что Аллах там большой, больше, потому что кто-то может начать представлять его сущность, да, что нам нельзя делать, мы не можем это представить, об этом сейчас мы поговорим. Да, поэтому здесь мы будем использовать больше слова, то есть великий, величественный. То есть такбир, значит, это возвеличивание. Возвеличивание. Когда мы возвеличиваем Всевышнего Аллаха. Это возвеличивание Всевышнего Аллаха и убеждение всем сердцем, что нет ничего величественнее. Мы не можем говорить больше. Мы не можем сказать, нет ничего больше Аллаха, да? Потому что большой это все-таки не то слово, а больше это все-таки больше размер показывает, да, чего-либо. Поэтому здесь мы говорим, мы сердцем убеждены в том, что нет ничего величественнее Всевышнего Аллаха. И все великое из Его творений, да, есть великие творения, есть большие творения, да, все это становится ничтожным перед величием Творца. Кто может сказать, что солнце, оно невеликое творение, а? Солнце, особенно сегодняшняя наука, указывает на величие этого небесного светила, да? То есть солнце, оно огромное, оно в тысячи раз больше планеты Земля. Хотя Землю, планету мы тоже можем сказать, что это великое создание, да? Но любое величественное создание, оно теряет свое величие и становится ничтожным перед величием кого? Перед величием Создателя. Поэтому нет ничего величественнее Создателя, Господа небес и земли. И перед Ним склоняются все ар-рикаб, то есть шеи, то есть все головы склоняются перед Ним.
И все становятся униженными, ничтожными перед все могущественные, может быть, да, Аллах им дал какое-то могущество, да, там возможности, да, может быть, это гора какая-то, может быть, это океан такой, казалось бы, могущественный, да, все они становятся ничтожными, все они становятся униженными перед величием Всевышнего Аллаха. И все покоряются перед Ним. Все, абсолютно все. Какими бы они возможностями, силами, может быть, не обладали, величием, да, они покоряются перед Ним. И нет ничего великого, которое бы не покорилось перед Ним. И все творения, абсолютно все, подчиняются перед Его силой и могуществом. Перед Его силой и могуществом. Все, абсолютно все. Все звери, львы, слоны, деревья, горы, вулканы, моря, океаны, планеты, солнце, луна, звезды, галактики. Абсолютно все покоряется перед Ним. Покоряются Его, подчиняются Его велениям. Поэтому иногда появляются люди, которые думают, что вот они отказались покориться Всевышнему Аллаху. То, что этот человек появился на свет, это уже показывает, что он покорен, что он покорился Всевышнему Аллаху. Хотя он не признает этого. Потому что ни у кого же не спросили, а хочет ли он родиться на этот свет, да? Ни у кого не спросили, а какой цвет глаз ему нужен, волос. А хочет ли он, может, он вообще хотел девочкой родиться. Вот сейчас же идут, там, меняют пол, да, им там отрезают что-то добавляют, наверное, да. То есть он, хочет он как-то изменить все, но на самом деле он же, девочка мужчиной не станет, мужчина девочкой не станет. Поэтому никто его не спрашивал. Аллах, это уже мы покорились. Как Аллах говорит, кто-то признавает это, а кто-то нет. Кто-то просто вынужден покориться. Человек вынужден есть, кушать и пить. Но если ты такой великий, так попробуй откажись от тех правил, которые установил тебе Аллах. Вот попробуй. Отмени эти правила. Сдохнешь, умрешь. Так ведь? Попробуй пожить, попробуй не спи, ты же великий. Вот попробуй не спи. Все, умрешь. Попробуй не стареть. Не получится. Вот уже сколько веков человечество ищет там вечный эликсир, там, эликсир вечной молодости, да? Попробуй не умереть. Все умирают. Все, и богатые, и нищие. Пока в истории человечества еще никто не смог победить смерть. Только пророкам Аллах дал такую возможность не умереть. То есть отсрочить, отложить смерть, и то пророки выбирали жизнь вечную. Они не оставались здесь. Поэтому и Иса умрет, спустится на землю, сделает свою миссию, будет призывать людей к исламу, к единобожию. И так, как только у него миссия закончится, он не как пророк придет, как наш брат мусульманин, да, и он умрет. Поэтому никто не может уйти от канонов Аллаха. Попробуй в туалет не ходить, если ты такой великий. Но это же не присуще великим людям справлять нужду, да? А ты отмени это. Можешь указ издать. Пусть там все подпишут, печати поставят, да? Да не получится. Будь добр. И ногти стрижи, и волосы, иди к парикмахеру. И стареть будешь, и кушать будешь, и спать будешь, и в туалет будешь бегать. Еще как будешь бегать. Поэтому это уже доказывает то, что мы все подчиняемся. Все мы покоряемся перед Ним. И величайшие ангелы, они склоняются перед величием Всевышнего Аллаха. Величайшие ангелы, которые обладают силой, которую мы не можем представить себе. Да?
То есть это все смиренно перед Всевышним Аллахом, перед Его решением. Если Аллах решит что-либо, кто может отменить это решение? А? Никто. Если Аллах решил, если Аллах решил забрать, предопределил забрать душу кого-либо, никто не может это отменить. Ни врачи, ни там, пускай ученые, консилиум там, с Америки, с Европы, все придут, если ему суждено умереть, он умрет. Или что-то случится, или тромб, или еще что-то, или с кровати упадет, или кашей подавится. Все. Поэтому все смиренно, все подчиняется, покоряется решению Всевышнего Аллаха, Его силы и мощи. Поэтому что означает слово Аллаху Акбар? Акбар мы не можем перевести как Аллах, просто Аллах велик. Слово Аллах велик, это мы бы говорили Аллах Кабир или Азим. Но здесь идет сравнительная форма. Акбар. Он не просто велик, а Аллах величественнее всего великого. То есть не просто велик, а величественнее. Мы не говорим Аллаху Кабир или Аллаху Азим. Нет, мы говорим Аллаху Акбар. То есть Аллах еще величественнее. И поэтому, когда мы произносим эти слова, мы должны уже понимать форму этого слова. Аллах не просто велик, Аллах величественнее. Величественнее. Поэтому ученые говорят, ат-такбир, возвеличивание Всевышнего Аллаха подразумевает признание рабом того, что Аллах акбар мин кулли шей. Аллах величественнее всего, всех вещей, всех созданий. Аллах величественнее. И здесь они приводят хадис, который передает нам Ади ибн Хатим. Ади ибн Хатим – это человек, который еще до ислама принял христианство. И когда пророк, алейхиссаляту вассалям, пришел на их земли с призывом ислама, он вместе с другими христианами покинул эти земли, чтобы пророк до них не добрался. Да? И так получилось, что его семья осталась там, где был пророк, саллаллаху алейхи, и во время какого-то похода его семья оказалась в плену. И посланник Аллаха, зная брата этой женщины, то есть его сестра оказалась в плену, он освободил ее, одарил там подарками, да, и отправил ее к брату. Сестра пришла к брату, вот этому Ади ибн Хатиму, рассказала, какой он ислам, какой он пророк, то есть она приняла ислам, и она начала призывать его брата, чтобы он пришел в ислам. Так получилось, что он пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему: «О Ади, ма юфирру». То есть ты от чего хотел убежать? Он же убежал от пророка, да? И он говорит, ты, говорит, от чего хотел убежать? Ты хотел убежать от слов «Ля иляха илляллах». То есть ты хотел убежать от слов «нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха». Неужели ты не знаешь? И он говорит, «Фахаль та'ламу мин иляхин илляллах». То есть, неужели ты знаешь кого-нибудь другого божества, кроме Аллаха? То есть, ты хочешь убежать от «Ля иляха илляллах»? Неужели ты знаешь кого-то достойного поклонения, кроме Аллаха? Ади такой подумал, говорит, нет, никого не знаю. Никого не знаю. То есть, разве есть какой-нибудь Господь? Ну, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, там прочитал аят про служителей их, про монахов, аят, где говорится, что они избрали себе божествами своих монахов. И на что Ади возразил, мы, говорит, не поклоняемся своим монахам, своим священнослужителям.
Мы поклоняемся Аллаху. Вот этот диалог начался. Я сейчас про все это не буду говорить. У нас тема другая, да? И вот пророк ﷺ спросил его: неужели ты хотел убежать от слов «Ля иляха илля-Аллах»? И неужели ты знаешь кого-нибудь достойного поклонения, кроме Всевышнего Аллаха? И Ади сказал: нет. И тогда пророк ﷺ задал второй вопрос: от чего ты хотел убежать? Ты хотел убежать от слова «Аллаху Акбар»? То есть, что Аллах величественнее. «Фахаль мин шайин акбар мин Аллах». Неужели есть что-либо величественнее Аллаха? Ади сказал: нет. То есть, это же элементарные слова. И вот это слово, второе предложение, второй вопрос. Неужели есть что-либо величественнее Аллаха? Акбар мин Аллах. То есть, нет, конечно. Поэтому вот это слово «Аллаху Акбар» означает: нет ничего величественнее Аллаха. Ничто не может быть величественнее Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому и этот хадис указывает на то, что Аллаху Акбар ай мин кулли шей. Аллах величественнее всего, что существует. Ничто, ни одно существо не может быть величественнее Всевышнего Аллаха. Величественнее Всевышнего Аллаха. И следующий момент, вот здесь приводится хадис, который разделяет качество Всевышнего Аллаха, то есть величественнее. Аллах может быть акбар, да, он величественнее, но можно использовать другое слово а'зам. А'зам, то есть азимун. Это аль-азим, одно из имен Всевышнего Аллаха. И вот здесь почему так произошло, что сунна пророк ﷺ учит нас говорить именно Аллаху Акбар, а не Аллаху А'зам. Хотя оба эти слова переводятся как на русском языке: Акбар, А'зам, величественнее. И вот ученые говорят, что Акбар, то есть это говорится про кибрия, величие Аллаха. А А'зам это Азама, тоже величие Аллаха. Но кибрия даже выше, чем его Азама. То есть, хотя оба, я не могу подобрать другое слово, может быть, это знание уровень моего русского языка, да? Но на русском языке не хватит тех синонимов, которые бы передали значение вот аль-кибрия и аль-азама. Оба мы переводим. Это как ар-Рахман ар-Рахим. Можно говорить милостивый, милосердный, это просто игра слов. И ар-Рахман, и ар-Рахим оба переводятся как милостивый. То есть указывают на милость Аллаха. Но все же мы с арабского языка, с тафсира прекрасно знаем, что ар-Рахман это особое имя Аллаха, ар-Рахим особое. И есть разница между ними. Вы это знаете, да? И должны это знать. Сейчас об этом здесь не будем углублять. И здесь то же самое. И вот ученые приводят хадис, где Всевышний Аллах говорит, это достоверный хадис, где пророк ﷺ сказал: «Якулю Аллаху Та'аля», и сказал Всевышний Аллах: «Аль-кибрияу ридаи». Аль-кибрия, то есть вот как раз кибрия это величие, как мы говорим акбар, кабир, да? То есть величие, аль-кибрия, является моим плащом. Плащ это как чапан, да? Плащ. Валь-азамату, тоже величие, но уже азама, является моим изаром. Фаман назаани вахидан минхума азабтуху. И кто будет оспаривать одно из моих качеств, что кибрия, что азама, то есть посягать на мои качества, кто-то там захочет быть великим, да? Некоторые же надменные, высокомерные считают себя великими. Аллах говорит: если кто-нибудь будет посягать на эти мои два качества, аль-кибрия и азама, я накажу его адским пламенем. То есть Аллах накажет человека, который будет посягать на эти два качества Аллаха: аль-кибрия и аль-азама. И вот ученые, все-таки погружаясь в смысл шарха этого хадиса, говорят, что аль-кибрия Аллах назвал своим плащом, а азама изаром. И прекрасно ученые говорят, мы знаем, что плащ, он важнее.
чем изар. И вот аль-кибрия выше. Поэтому Всевышний Аллах, мы говорим Аллаху Акбар, а не Аллаху Агдам. И здесь, конечно, дорогие братья, мы говорим вот про некоторые тонкие моменты этих слов, но что касается вот этих качеств Всевышнего Аллаха, пусть это будет Его величие, аль-кибрия, аль-азама, пусть это будет Его, масалян, джамаль, великолепие Всевышнего Аллаха, красота, инна Аллаха джамиль, юхиббуль джамаль, да, что Аллах красивый, любит красоту. Пусть это будет инна Аллаха тайибун, Аллах благой, валя яхбалу илля тайиба, и ничто не принимает, кроме благого, да. Несомненно, мы признаем эти качества, которым присуще совершенство, величие, да. Но никто не может проникать глубоко в смысл этих слов. Никто. И потому что это уже знание Всевышнего Аллаха. Потому что наш разум, он, дорогие братья, не то, что познать качество Создателя, не в состоянии, он даже не может познать качество Его создания. Сегодня, как бы нам в этом научные открытия не помогали, да, потому что любое научное открытие в сфере там, астрономии, я не знаю, природоведения, там, географии, океанологии, медицина, да, все это нам помогает больше и шире увидеть, понять создание Всевышнего Аллаха. Но ученые говорят, наш разум аджиз, то есть он до такой степени немощный, он не может понять даже всю глубину сути созданий, а не то, что создатели. Вот сегодня, сколько бы ученые не изучали, например, организм того же маленького человека, да, вот он маленький человек, 50, 100 килограмм, пусть 200 будет, да, Бог с ним. Но сегодня ученые с каждым разом, они понимают, что сколько бы ни изучать, наисложнейший организм человека, это невозможно. Это невозможно. Невозможно понять структуру мозга, да, то есть столько ученых, столько там нобелевских там, премий, наверное, получали, лауреатов, да, сколько бы ни изучали, там, сколько жизни потрачено, чтобы изучать мозг, да, есть открытия, есть научные там продвижения, но полностью понять это все невозможно, потому что это намного сложнее, чем наш разум может понять. Или возьмите структуру небес, океанов, да, сколько лет мы Земли, сколько лет мы думали, что Земля там она плоская, хотя сегодня тоже есть немало людей, которые до сих пор пытаются доказать, что Земля нет, она плоская до сих пор, да, то есть оказалось, что она круглая, да, но мы думали, что Земля она огромная, а как только переступили через орбиту, посмотрели, оказывается, Земля она такая маленькая по сравнению с Солнцем, со звездами, с галактиками, да? Оказывается, она очень маленькая, крошечная, да? То есть мы вспоминаем фараона, вот этот надменный, горделивый тиран, он просто был уверен, что он есть Господь Бог, да? Он же всех заставлял поклоняться себе, и он же позвал к себе Хамана, когда пришел Муса и сказал: нет, ты не Господь, ты не Аллах, есть Аллах, который достоин поклонения, да? Он же Хаману сказал: построй мне башню, я хочу подняться и посмотреть, кто там Господь, что за Господь у Мусы. То есть, сколько бы метров они построили бы, да? Сколько метров? Еще в те века. Сегодня, ладно, километр построили. Чуть больше километров. Ладно, самолет может в 10 раз больше подняться, да? Ладно, придумали космические корабли, которые, может быть, в 100 раз, я сейчас не буду уже в детали, я просто не знаю этого, да? Но на самом деле это же, что это такое? Это же
Это же просто крошечное расстояние. И даже здесь мы уже смеемся над этим горделивым фараоном, глупцом, который решил из камней построить башню и там посмотреть, а есть ли там Господь, да? Или там, ну, говорят, может быть, такого и не было, якобы там Гагарин в космосе был, а Бога не видел, да? Еще добавили, но Бог его благословил, говорит. Поэтому это же мы где-то там, дорогие братья. Ну, это как дети в песочнице сидят и думают, что это весь мир. Там что-то делят, да, кому там песка больше, кому-то это. Это же крошечный мир. Поэтому мы не можем понять, даже 50-килограммового человека не можем понять. А небеса, земли, то есть Аллах в Коране говорит «Ля халькус самавати», то есть создание небес, «Валь ард» и земли, создание небес и земли «Акбар мин халькин нас». Это выше, сложнее, чем создание человека. Вот я где-то читал, что, ну, это научная как бы теория, что только мозг человека сложнее, чем все небеса и земли. Ну, небо там со своими стратосферами, тропосферами, да, ну, то, что люди познали, это сложнее, мозг сложнее. Ну, Аллах говорит, нет, Аллах говорит, создание небес и земли намного сложнее, чем создать человека. То есть структура там сложнее. Поэтому мы не можем даже понять, познать творение Всевышнего Аллаха. А как наш мозг может познать Аллаха? Поэтому здесь углубляться сильно нельзя. Нельзя, нужно остановиться, потому что человек, Аллах может ввести его в заблуждение. Здесь возникает вопрос. Не помню, в каком году приходит человек первый раз. Ну, русский человек приходит в мечеть, наверное, православный, и походил по мечети. А где, говорит, у вас Господь? Я говорю, какой Господь? Как где? Ну, вот где, ну, икона, там, рамка. То есть, вот человек, который не может познать Аллаха, как это художник какой-то может нарисовать, да? И еще загнать в какие-то рамки. Вот в одну рамку, да? Это же просто глупость. Поэтому мы должны понимать, что Господь, Аллаху Акбар, Аллах величественнее всего. И вот Ибн Мас'уд сказал, Абдулла ибн Мас'уд сказал, между мирским небом, мирским, то есть небом, который мы с вами видим, небо этой дунья, да? Между мирским небом и следующим небом существует расстояние в 500 километров, в 500 лет. Не 500 километров, 500 лет. То есть, чтобы с одного неба, с первого неба лететь до второго неба, сколько нужно лететь? 500 лет. 500 лет. وَبَيْنَ كُلِّ سَمَاءٍ 500 عام. И между каждым небом 500 лет. Сколько у нас небес? 7. Умножаем на 500. Чтобы пролететь 7 небес, сколько нужно лететь? Сколько? 3500 лет. Нужно лететь. 3500 лет нужно лететь, чтобы перелететь эти небеса. После 7-го, وَبَيْنَ السَّمَاءِ السَّابِعَ وَالْكُرْسِي, между 7-м небом и курсием, аятуль курси. Курси переводим, ну, как престол, давайте так скажем, престол, да, еще не трон. Между 7-м небом и курсием еще 500 лет. То есть 3500 плюс еще 500. 4000 лет. وَبَيْنَ الْكُرْسِيِّ وَالْمَاءِ 500 عام. После курсия 500 лет вода. То есть нужно пролететь воду еще 500 лет. Вот получается 4500 лет, да? وَالْعَرْشُ فَوْقَ الْمَاءِ.
И трон Всевышнего Аллаха находится над этой водой. Над этой водой. Вот сейчас мы говорим о том, что мы не можем себе вообразить. Ни одна фантазия, даже фантазия, как там Стивен Спилберг, что ли, этот голливудский, даже его фантазия, но не может это вообразить. То есть это мы говорим о чем? О созданиях Всевышнего Аллаха. Каким бы величием ни обладало небо, небеса, они ничтожны, малы, ничтожны они перед величием Аллаха. Курси, арш – это все создание Аллаха. И Аллах, конечно, всю мудрость мы не можем познать, но Аллах захотел, чтобы мы что-то узнали о величии этих творений, арша. Не потому, что Аллах нуждается в них. Кто может сказать, что Аллах нуждается в арше, да? Нет, Аллах ни в чем не нуждается. Аллах не нуждается в своих творениях. Кто может сказать, что Аллах нуждается в курсе? Но Аллах захотел, чтобы до нас дошло какое-то знание об этих величайших созданиях Аллаха, чтобы мы поняли, что величие Аллаха, оно невозможно сравнить с величием этих творений. Ведь каждое творение рассказывает нам о ком? О Творце. Если солнце нам кажется таким великим, да, мы должны понимать, что солнце это жалкое, ничтожное творение великого Творца. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. И вот дальше идем. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, некоторые мухаддисы сказали, что это достоверный хадис, сахих, некоторые сказали хасан, да? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, если сравнить 7 небес и 7 земель, мы сейчас говорим не только про галактику, мы говорим про Вселенную. Так ведь? Потому что галактики, их много. Давайте мы будем называть это Вселенной. Хотя, не знаю, можно ли Галям, да? Вселенная. Где находятся все создания Всевышнего Аллаха. Вот Вселенная, да? Кроме еще Курсии, Арша, да? Вот если сравнить Вселенную, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, с Курсием, с престолом, то Вселенная подобна колечку. Вот так снимаем, у кого колечко есть. И вот так мы это колечко кидаем в пустыню. Огромная Сахара, пустыня. То есть пустыня, она огромна. И вот посередине этой пустыни лежит маленькое колечко. То есть все, уже наш разум, все красные кнопки горят уже, перегруз пошел уже, да? То есть мы не можем представить себе Вселенную. Да, мы еще Землю не могли представить, поэтому фараон так ходил кичливо, да? Хотя не понимал, что он живет вот в таком мирочке, да? Вот представьте, это невозможно представить. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, это колечко, вся Вселенная это колечко наряду с Курсием. И посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям сказал, если сравнить Курсий с троном, сейчас уже все лампочки загорятся, то Курсий это колечко, а трон Сахара, пустыня. То есть вот это все, это создание Аллаха. Это махлюк, создание Аллаха. И есть ангелы, живые ангелы, которые несут трон. Трон, не вселенную, которая подобна колечку по сравнению с Курсием. Не Курсий, который подобен колечку, маленькому колечку по сравнению с Аршем. Вот этот великий, самый, можем сказать, большое создание Всевышнего Аллаха. Трон, да? Трон. Вот этот трон несут 8 ангелов. Вот между кончиком уха и плечом, как там, сколько? 700 лет в хадисе, да? 700 лет надо пролететь
И вот эти ангелы, они дрожат перед величием Аллаха. И вот пришел один атеист, который начитался Энгельса, Маркса, или там материалистов, и говорит: эй, Хазрат, покажи мне Аллаха, тогда я уверую в Него. А? Вот этот мискин, он не понимает, о чем он говорит. Или там: нарисуйте мне, чтобы я поклонялся. Да? Это вот как можно? Поэтому, дорогие братья, это величие Всевышнего Аллаха. И еще один момент. Еще один, время, оказывается, уже прошло. Ну, давайте я быстро постараюсь. Вот, и сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям, запрещает нам размышлять над сущностью Всевышнего Аллаха. А какой он ваш большой? А какой он? Шайтан иногда наущает нас, может наущать. Но сунна запретила нам размышлять об Аллахе, о Его сущности. Потому что ни один разум ни одного ученого, он не может познать сущность Аллаха, величие Аллаха. Потому что вот, мы с вами говорили, мы даже Вселенную не можем, мы даже маленький организм маленького ребенка не можем еще познать. Сегодня ученые открыли это, оказывается, вот это надо делать человеку, а завтра говорят: да вы что, нельзя это делать, это убивает человека. Оказывается, вот уже новые открытия. Так, это всегда так будет. Потому что мы даже вот тело маленького младенца никогда не сможем познать. Никогда не сможем познать. И хадис Абдулла ибн Салям, радиаллаху анху, рассказывает, что как-то раз посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, вышел к своим сподвижникам. И сподвижники, они сидели, разговаривали и размышляли о творениях Всевышнего Аллаха. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: «Фима татафаккарун?» «Фима татафаккарун?» о чем вы размышляете? О чем? И они сказали: «Натафаккару фи халкиллахи табарака ва та'аля». Мы размышляем о творениях Всевышнего Аллаха. И пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: «Фаля тафаккару филляхи, тафаккару фима халак Аллах». Не размышляйте, не говорите об Аллахе, то есть не размышляйте об Аллахе, о Его сущности, какой Он, большой, маленький, да? А как Он видит, а как Он слышит, да? А размышляйте о том, что создал Всевышний Аллах. То есть размышляйте о Его творениях. Почему мы должны размышлять о творениях Аллаха? Почему мусульмане должны говорить о солнце, о строении человека, о растениях? Потому что, вот посмотрите, Коран. Более 6000 аятов. Да? Мы можем сказать уверенно, что каждый аят нам рассказывает об Аллахе. Каждый аят, каждая сура рассказывает нам о ком? О Всевышнем Аллахе. Но мы видим методику Корана, путь Корана. Аллах, как сказать, вот в большинстве аятов Аллах рассказывает нам не о себе, а о Его творениях. Вот есть их немного, их не так много по сравнению с теми аятами. Вот «Куль ху Аллаху ахад» – это аят, который напрямую рассказывает нам о нем. Так ведь описывает Аллах. Аятуль курси «Ла та'худуху синатун, ва ла наум, лаху ма фис самавати, ва ма фил ард». Так ведь «Ва ла яудуху хифдухума, ва хуа аль-галил азим». То есть это аяты, которые рассказывают нам напрямую о качествах Всевышнего Аллаха, о Его атрибутах. Но посмотрите, огромное количество аятов, сур рассказывает нам не об Аллахе. О чем? О солнце. Вот кто-то сказал: а зачем солнце в Коране? О животных. Неужели человек не посмотрит, из чего, неужели человек не видит, из чего он был создан? И пусть посмотрит человек на свое пропитание. Аллах рассказывает о насекомых, о муравьях, о мухах. Аллах приводит нам пример комара,
не стесняется нам привести пример комара, да? Аллах рассказывает о младенцах, как они появляются на свет, как Аллах их создает в утробах наших матерей. То есть Аллах рассказывает нам о Его творениях. Почему? Потому что изучение творений Всевышнего Аллаха, изучение солнца, небес, земли, гор, океаны, моря, организм человека, да? Изучение мира животных, насекомых, изучая мир творения Всевышнего Аллаха, эти миры рассказывают нам о ком? О Творце. То есть, видя вот это совершенство в этих мирах, гармонию, стабильность, да, вот эти связи, как животный мир служит миру растений, растения животным, как океаны, моря, вот эти, начиная от маленьких родников, как они все связаны, как они служат друг другу, да? То есть, как земля служит небесам, небо земле. То есть, вот здесь мы видим величие Аллаха, мудрость Аллаха, знание Аллаха. Поэтому вот почему раньше, еще в древних веках, да, почему именно мусульманские ученые стояли на истоках медицинских открытий? Почему наукой занимались вот так мусульмане? Астрономия. Это мы в школе проходили, что было время, когда все, предмет астрономии, он уже закончился, никто этим не занимался. Да? А именно мусульманский мир, мусульманские ученые, это я помню еще с учебника школьной программы. Я прямо это запомнил, да? Что мусульманские ученые спасли астрономию. Да? Почему на истоке стояли мусульмане? Потому что они воодушевлялись Корану. Они воодушевлялись Сунной, они изучали солнце, они изучали небеса, животных, потому что через эти миры, видя вот совершенство, вот этого, стабильность, гармонию, связь, да, они видели величие Аллаха. Величие Аллаха. Поэтому, да, мы должны изучать больше не сущность Аллаха, а вот какой он, а как он, да, он все-таки, вот сейчас даже многие мусульмане, когда собираются, вот они говорят, что Аллах не на троне, а вот они говорят, Аллах над троном. Ну, надо говорить о том, что пользу нам приносит. Нужно говорить лучше давайте расскажем о созданиях Всевышнего Аллаха. Машалла, это же, вот мы многих художников не видели, валилляхиль масалюль агля, конечно, я не буду сравнивать, но просто понять, да, но специалист, увидев работу там величайших величайших художников, он же видит талант через его картины, так ведь? И поэтому Аллах создатель всего. Поэтому в каждом создании мы должны видеть мудрость, величие, мощь, могущество Всевышнего Аллаха. Поэтому, дорогие братья, Аллаху Акбар, кабиран, вальхамдулиллахи кафиран, ва субханаллахи букратан, ва асиля. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته